Почему Штрауман стоит как новый iPhone, и пациенты все равно выбирают большей частью эти имплантаты? Давайте послушаем наших пациентов. Думаете, это просто переплата за бренд? Нет, это вопрос технологии. Штрауман – это швейцарская разработка с десятками лет исследований. Их импланты проживаются быстрее и служат дольше, чем большинство аналогов. У них особая поверхность, которая ускоряет заживление. Эта инвестиция – результат на год вперед, но подходит ли он именно вам, решается индивидуально.